Жанчина ехала из дому з обеда. Со мной в 12. Казала, мне кто-то там в Бресте казали, уже калий подорожал.
хирургия, детскую стоматологию и право на насилие. Достаточно соблюдать простые правила. Заходя в общественный транспорт, надеть маску, учитывать правила социального дистанцирования и регулярно пользоваться антисептиком. За месяц будет 35 рублей 5 копеек. Шикарный 12 рублей 32 копейки. Сейчас уже нет. Нет, еще до воскресенья по старой цене. С воскресенья по новой декабре. Нет, по старой цене. Ну тогда. Да? Дайте декабрь. Ну ладно, тогда не До воскресенья уже будет по новой цене. 78. Середня школа.
Где этот магазин, о котором ты говорил в Минске? Где он находится? Воскресенье, проезд людям 84. 10 часов. Побороть вирус сложно, но предупредить можно. Достаточно соблюдать простые правила. Заходя в Воскресенье общественное был завтра, надеть маску, 9 учитывать правила социального дистанцирования и регулярно пользоваться антисептиком. Нет, тут 40 ударили. Там 20, там. Если бы все держали купила монеты, два раза есть. Два раза есть. Да, грязные. Они вообще даже не съездят. Вообще не съездят. Да?
происходит? Дальше, надо кто зашел? Воскресенье поет 8. В воскресенье. Ой, я же здесь заплатила. Это в воскресенье. Значит, не было женщина со мной сегодня, казалось, я сын в Витебской области. Вчера звонил, там и гремело, и ливень. Я не хотела. Кто там вообще как видеть, я не знаю. Ну вот, а это надо Пологревску. Но я надо было вчера вечером там. Оплачивать надо вам?